приехал, пошел пообщаться с нашими недругами. А потом вышел на улицу, где наш майдан стоит. Там кое о чем с вами переговорил и уехал. Я не знаю, какими они жизненными правилами, чем они руководствуются, эти люди, почему они не работают на Украине. Назначили Юрий Николаевич, покинуть город. Он пытается очистить ряды и э, э, Потуки. Последний раз мы сидели, собирались за круглым столом, с ним модерировала встречу веселого Наталья от э, самопомощи народный депутат. Ну, это было сколько? Три недели назад, да? Ничего он не выполнил, тулка из того, что обещал. И начинает обратно там оскорблять нас, обзывать кем угодно. Хотя э, с самого начала его назначения мы предложили ему помощь, он делал громкие заявления. Беру новую команду, поразгоняю сепаратистов, привлеку бизнес, инвестиции. Ну, есть опыт и информация о том, что кроме воровства в той же самой администрации никаких реформ не проводится. Ага. Ага. Это было... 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 Это было...